Черная редька и мед от кашля. Забытый, но очень простой рецепт. Берем черную редьку, промываем ее хорошо, отрезаем верхушечку, делаем большое углубление, добавляем сюда мед и настаиваем 12 часов. Редька и мед сочетают в себе очень полезные вещества. Объединив их вместе, поможет вам справиться с кашлем, снимет воспаление и уничтожит различные бактерии. Принимать следует не менее 6 раз в день по 1 столовой ложке. Но только тем, кто не имеет проблем с желудком. Не болейте и будьте здоровы!